Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я хочу поговорить с вами о магии. Многие люди боятся слова «магия». Для них это что-то страшное, запредельное, во что не стоит вникать. На самом деле магия – это высшее творчество, и она может быть со знаком плюс и со знаком минус. Потому что мы все существуем, люди, в дуальном мире на Земле, где существуют силы зла и добра. Так эту систему создал наш Господь. Божественная система существует по его законам, и Господь следит за равновесием в своих мирах. Ныне равновесие на Земле нарушено, зла стало больше, чем добра, и все люди ощущают это. Светлоориентированный человек при наличии проблем, с которыми он не может справиться сам, пойдет к целителю от Бога, к белому магу, и тот поможет ему делом и советом. А человек, выбирающий мрак, пойдет к колдуну и закажет какие-то колдовские ритуалы, которые противны Богу. Люди все свободны, могут выбирать между добром и злом. Господь их такими создал, чтобы они могли делать свой свободный выбор. Колдовские ритуалы действенны, они работают, потому что силам добра и зла есть за что зацепиться. Дело все в том, что в матрице человека существует отрицательная и положительная часть, а также управленческая часть Бога. 25% матрицы занимает часть Бога, положительная энергия, и 25% отрицательная. Когда человек делает что-то хорошее, выбирает свет, его положительная часть не увеличивается, а увеличивается управленческая часть Бога. Если человек выбирает зло, совершает какие-то недобрые поступки, то его отрицательная часть увеличивается. Жизнь человека создана по подобию Бога. Человек, делая правильный выбор, набирает матрицу светлой энергии и движется, соответственно, к Богу. Этот путь может быть более длинным, чем люди с отрицательной направленностью развиваются. У них, как правило, путь короче, но люди Бога сильнее, чем люди дьявола, почти в 2 раза. И поэтому всегда имеет смысл думать и решать, что для вас более приемлемо. Противостояние одной категории душ другой вызывает вечную борьбу и противостояние. Соответственно, и люди нарабатывают светлые спектры энергии или темные. И все это делается для нужд космоса. Так как равновесие на Земле давно нарушено, то высшие стали давать людям светлоориентированным возможности выстоять. Это происходит через сознательный выбор между добром и злом. Между темными и светлыми людьми существует большая прослойка неопределившихся душ. Это, как правило, те души, которые еще не сделали окончательный выбор. До 10 земных воплощений они могут делать этот выбор и далее уже двигаться более определенно. Или на пути света развиваться, или во зле. Существует нейтральная медицинская система, где сути дают и отрицательным, и положительным индивидам, магам, энергию для исцеления, для поддержки их потенциала. Случайно магами не становятся. Это, как правило, идет из рода в род.
Например, если в роду была колдунья, то она обязательно постарается передать свой дар кому-то из своих детей или внуков. Точно так же и в отношении положительных душ. Если в семье был знахарь, целитель от Бога, светлый верующий человек, он постарается передать свои знания, умения, соответственно, кому-то из своих близких. Тогда он может спокойно уже покинуть этот мир, зная, что силы добра и зла будут в каком-то хоть относительном равновесии пребывать на Земле. Реально магии в нашей жизни очень много. Вся наша жизнь пропитана магией. Просто это все как-то по-другому называется, но суть от этого не меняется. Раньше магическими знаниями и возможностями владели жрецы и правители, а теперь эта ситуация вышла из-под контроля. И с подачи высших сил, соответственно, с начала этой расы, с 2000 года и даже ранее, высшие стали подавать через своих людей, проводников, разные частоты, разные возможности, чтобы людей своих поддержать. Но дело все в том, что для людей темных, колдунов, тоже есть свои возможности от их иерарха. У них есть магические сути, которые ориентируют людей на зло. И люди, простые обыватели, в этом плане должны быть очень осторожны. Когда их заманивают рекламой пойти к тому или иному специалисту, каждый человек должен очень серьезно подумать, прислушаться к своей интуиции. Если интуиция подсказывает, что ему не стоит ходить к этому человеку, специалисту магических услуг, то нужно слушать свою интуицию, потому что колдуны часто рядятся под белых магов, под целителей. Но по делам их можно судить. Приворот не является добрым делом. Инвальтирование, зомбирование, кодирование и прочие страшные вещи – это не от светлых сил. Светлый маг, соответственно, будет человека ориентировать на развитие своих талантов и способностей, на исцеление, на развитие мозга, талантов и способностей. То есть этих людей можно выявить по делам их и по импульсам, идущим от небесного учителя, потому что каждого человека ведет определенная суть, так называемый небесный учитель от высших сил, который подает ему импульсы и старается его максимально развивать. Темные и светлые маги, как правило, не воюют между собой, потому что их защищают их иерархи. Светлый, белый маг всегда пользуется защитой, и каждый день и по мере состояния очищается от негативных магических посылов и отправляет эту темную энергию обратно. Темный маг с белым не будет связываться, если у него есть голова на плечах, потому что это энергетически невыгодно. Получив откат назад, темному магу придется тратить время, силы на восстановление своего организма. А времени, как известно, у нас у всех не хватает. Поэтому нормальные, здравомыслящие, рациональные маги, темные и светлые, друг с другом не связываются. Бывают, конечно, среди этой компании разные чудаки, которые придумывают себе как бы имидж белого или черного мага, но, как правило, это все из разряда шоу и развлечений. Всем известно, что зависть – это сродни порче действия, и от зависти
всем людям имеет смысл защищаться, потому что они завидуют только ничтожеству. Я советовала бы людям, особенно публичным, которые много бывают на людях, обретать магическую защиту, чтобы сохранять свою жизненную силу, здоровье, энергию и быть более продуктивными. Защищенного человека трудно вывести на эмоции, трудно обмануть и развести на деньги, на энергию. Поэтому защита необходима. Я бы всем советовала подумать об этом. Потому что жизнь, она как как она есть. Обычно люди задумываются об этом, когда с ними происходит что-то ужасное. Как в народе говорят, когда жареный петух клюнет, вот тогда они начинают метаться и думать, как бы им спастись. Но все может произойти неожиданно, поэтому лучше перестраховываться. Тем более, что все мы понимаем, что действительно очень много стало проявлений зла в нашей жизни. И это есть совсем не здорово для светло ориентированных людей, которые сейчас в меньшинстве. Пишите, обращайтесь. Я всегда готова вам помочь, ответить на ваши вопросы. Ведь только наивный человек может думать, что он в состоянии решить любую проблему. Проблем может быть множество, и хорошо, когда с этими проблемами разбираются специалисты. Добро пожаловать, дорогие друзья!